Всем привет, вы на канале Движение. У нас новый автомобиль в ремонте, Subaru Outback, 2.0 дизель 2010 года выпуска. Проблемы в автомобиле такие, что на заведенную течет масло. Мотор сухой, спереди, сзади, на стыке с коробкой и мотором все в масле. Скорее всего, сальник коленвала. Течет он тут жестко. Но когда машина заведена, как глушишь машину, перестает. Сейчас залазим в яму, смотрим, что там и как, и приступаем к снятию коробки передач. Вид машины снизу, все в масле, привода в масле, стык мотора с коробкой в масле. Перед мотора сухой. Вон мы видим маховик, все в масле. Сейчас скинем коробку, посмотрим. Освобождаем доступ, снимаем защиту. Ну и все как всегда. Редуктор тоже сухой. Вывесили машину, сняли колесо. Открутили уже кардан, глушитель. Сорвали всего один болт, который не пошел, вот прикипел. Это выбивается, тут зачистим, новая прокладка, и все красиво. Кардан на 4 болтах крепится, толщиной 8 миллиметров. В общем, сейчас снизу покажу. Так, вот так кардан, на вот таких маленьких болтиках. Тут 4, с этой стороны он просто вылез со штока этого. Глушитель открутили. Осталось скинуть полуоси, открутить по кругу коробку с крепления подушек. И мы ее оттягиваем и сбрасываем вниз. Сцепление нас не интересует, нас интересуют потеки масла. Меняем сальник и ставим все обратно. Какое там сцепление, как выглядит двумасса, владельцу не интересно. Главное, чтобы не капало масло, и все. В общем, такой ремонт у нас. Отсоединили коробку уже. Вывесили ее так на пеньки, на домкраты. Сейчас высовываем. Самое сложное было здесь открутить вот эти подушки с боковые. Вывесили мотор, подрамник. Если так открутить все шланги, уже и мотор, получается, сняли. Вот такой доступ у нас появляется здесь. Сейчас скидываем коробку и смотрим, откуда у нас текло масло. Сняли коробку уже, положили ее здесь в яме вот так. Она нас не интересует. А интересно узнать, откуда текло масло. Вот это все в масле здесь. Сейчас открутим корзину, маховик, двумассу и узнаем. Сальник коленвала это, либо что. Сняли маховик, двумассу. Проблема была с одной головкой, пришлось тут мучиться, высверливать, выкручивать, выбивать. Но эти моменты мы вам не показали. Сейчас покажу этот болт, с которым мы колдовали больше 2 часов. Также сняли сальник коленвала. Вот видно, идет течь масла. Клиент говорит, меняем 100% сальник, собираем все обратно. Он не заинтересован в каком-то дорогостоящем ремонте. Также текло с этой пробки. Но сальник коленвала имеет люфт. Сейчас, если поменяем его, имею в виду сальник, все равно масло будет текти. Также сам вот этот шкив ходит вперед-назад. Примерно там 2-3 миллиметра. Вдавливается, выдавливается. Ну, одной рукой это сложно сделать. Также вот отверткой можно подеть. И оно чуть-чуть играет. Ну, поменяем сальник. Собираем обратно все. Так что, ребят, такой ремонт. Как клиент сказал, так и делаем. Самодеятельностью не занимаемся. Гарантию на этот ремонт мы никакую не даем. Потому что очевидно, что с мотором есть проблемы. И масло так обильное из-за одной резинки не могло текти. А тут прям льется рекой. Вот если поправить, сразу вот вытекло только что. В общем, теперь собираем обратно все. Установили сальник. Сейчас будем устанавливать маховик.
Продолжаем разбираться с Subaru. Сверху вам покажу, как ходит шкив. Отталкиваю его монтировкой от блока. И сейчас вталкиваю его рукой. И есть характерный стук. В общем, замена сальника коленвала этому не поможет. Масло будет текти, потому что есть люфт у шкива. Этот люфт образовался из-за неисправного сцепления, неисправной двумассы. И работа наша, грубо говоря, бестолковая. Но заказчик стоит на своем, хочет собирать этот мотор и верит в чудеса. Перед работой мы об этом все сообщали. Теперь сейчас сцепление мы уже установили. Ставим также старое сцепление и устанавливаем коробку. И смотрим на результат работы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Собрали мы уже днище, поставили все защиты, поставили коробку на место. Первый запуск. Вот так работает мотор. Шкив ходит, двумасса ходит, но клиенту все равно. Сейчас мы снимаем вниз. Такой звук. Это наглядный пример тому, что мотор умер. Как ходит двумасса. И масло еще не течет. Шелестит сцепление. Мы свою работу сделали. Отдаем машину клиенту. Так что такой был ремонт, ребят. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Вот так работает мотор. Все, всем пока. Ну а мы продолжаем наше движение.